Ну что, ребят, добрый день. Решил это видео записать в таком формате, чтобы смотреть вместе с вами и озвучивать то, что я делаю, потому что на улице очень шумно. Тут у меня трасса, машины ездят с одной стороны, с другой стороны железная дорога, тупик, тут маневровые без конца ездят, гудят, эти рельсы, шпалы делают. Невозможно, в общем, сосредоточиться. И гудят, собаки гав-гав. Мне показалось, так намного будет интересней, потому что я когда делаю, я не могу комментировать то, что я делаю. А вот сейчас вместе с вами я смотрю и попробую вам рассказать. Ну, суть в чем? Здесь скрежет, короче, правое заднее колесо. Не знаю, что. Вот надо сейчас вскрыть, посмотреть. Оно вроде бы у меня не заклинившее. Ручник отпускает, держит, когда надо. Угу. Вот сейчас я откручиваю. Хотел посмотреть сразу ступичный, но ступичный 100% у меня целый. Я зимнюю резину когда менял, буквально неделя прошла всего, я проверял. Ни скрипов, никаких там закусонов, ничего. Все четко, все крутится, тихо. Смазки достаточно. Вот решил посмотреть суппорт. Сейчас вскрываем, откручиваю колесо. Его даже видно, что он сразу идет отлично. Неправильно засунул ключ. Если, может быть, время от времени я буду записывать таким образом, мне показалось это нормально. И слышно меня хорошо, как предыдущий ролик у меня. Музыку включили в ролике. Слишком было неудобно слушать. А так вот я надеюсь, что будет прекрасно слышно и видно. Хотя я еще тот оператор, мне нужно и смотреть, и делать, и подсказывать. Но кажется, вот попробую так, как вот тренога у меня есть, такая, знаете, блогерская, с подсветкой. Я решил ее использовать. Сейчас я зум уберу, подстраиваю, потому что оператора нету, чтобы подсказывать что-то, как делать. Немножко сейчас зум убрать, поменьше сделаю. А то слишком близко и все в кадр не войдет. Заметьте, да? Тормозной диск какой ржавый. Вот я, когда у нас дожди были? Неделю назад. Представьте, что с железом происходит. Кошмар. Какое сейчас качество. Обалдеть. Ну ладно. В общем, направляющий палец сейчас верхний надо открутить, чтобы вот эту вот подвижную скобу оттащить ее, как бы она чтобы упала. Там, по-моему, палец у нас на 10. Откручиваем. Я недавно тоже смазывал. У меня смазочка такая есть для суппортов от Лавра. Маленькая пачка такая, там, по-моему, 10 грамм или 5 грамм. Но она тоже хорошая, сдерживает влагу, убирает. И вот этот направляющие пальцы, они скользят по ней хорошо. Но понятно, что пыльники уже там уже стерты все. Те резиновые пыльники, чехлы. Сейчас вот, чтобы вот эту подвижную скобу убрать. Что я там... да, вот. Палец направляющий. Он еще даже в смазке его видно. Что смазки еще достаточно. Угу. Ну, суппорт, он как бы весь считается суппорт, но в нем столько, оказывается, частей. Вот есть неподвижная скоба, которая держится на раме. Есть подвижная скоба. Вот сейчас мы неподвижную скобу нам надо... сейчас я откручиваю держатель ручника. Там, по-моему, болт на 15.
держатель ручника, потому что трос ручника не даст опустить скобу, чтобы колодки достать. Если у кого-то получается, здорово, у меня не получается. Угу. Вот трос сейчас вытаскиваешь, сушка, скрепление с его посадочного места. Угу. И все, и подвижную скобу опускаем просто вниз. Опа. Все, это пакетик. Это у меня такой лайфхак. Я сейчас чуть попозже вам расскажу, что я там сделал. Вот теперь я сходил музыку погромче сделать. Музыка классно играла. Диско 80-х. Угу. А вот колодки снимаем. Тоже с одной стороны ржавчина, прям кошмар. Почему? Здесь вот я просто железной щеткой убираю вот этот напыл весь, пыль. Но вроде бы как еще ничего нет. Вот год я проездил. Но в основном же у нас передний, передок тормозит. Основная, сколько там, не знаю, 70% наперед, 30 зад по силе давления. Сейчас я уберу. Я их время от времени колодочки меняю местами. Если вы обратили внимание, вот пятнышки, да, от этого, от поршня, вот белое, белое, говорю, посередине круглое, вот. И на том также есть. Здесь поршенек меньше, чем на передних суппортах, чуть-чуть. Вот я сейчас проверяю прилегаемую поверхность. Вроде ничего не просвечивается, плотно везде. Процентов 95 прилегание друг к другу, отлично. Угу. Вот неподвижную скобу сейчас я пошоркаю. Вот эти вот держатели колодок, знаете, вот железные вот эти, они бывают у кого-то приклеенные, что ли, или прикипевшие. У меня верхняя почему-то держится хорошо, а нижняя почему-то у меня спадывает. Ну как она сильно болтается, у нее прям такой огромный люфт. И я ее как-то несколько лет назад на герметик приклеивал. Ну, соответственно, да, вот сейчас я показываю. Вот он герметик. И с одной стороны герметика было больше, миллиметра на 2-3. И получается, она стояла наискосок. И одна колодка была жестко зафиксирована, а другая, получается, болталась. Ну, не знаю, хорошо это или плохо, но, по крайней мере, износ точно 100% будет разный. Вот я решил убрать герметик. Вот я показываю, что там много герметика. Сейчас его нужно убрать. Ой, сопли что-то побежали, прошу прощения. Угу. И вот я его почистил, и теперь надо его поджать. Там такие буртики есть, он болтается. Не знаю, хорошо это или плохо. Что-то я не встречал конкретных указаний, что с ним делать, с этими. Да, вот уголки, вот эти буртики надо поджать. Ну, по крайней мере, я так решил, чтобы он не сильно болтался. Никогда что-то я в голову не приходило их поджать. Я боялся сломать, потому что они такие хлюпенькие казались. Вот язычок, который крепится, по сути, держится. Вот, знаете, он такой вот, как типа пружинистый. Угу, сейчас я устанавливаю. Увидел там немножко, еще было грязно. Решил зачистить здесь и здесь, чтобы уже потом 100% знать, что не там проблема. Угу. Вот тоже интересная смазочка у меня. По случаю как-то был на базаре. Совсем что-то другое я искал себе. То ли холодную сварку, то ли какие-то фишки. И вот у одного мужичка спрашиваю, а есть у вас
Вот это вот высокотемпературные для суппортов. Он говорит, да, вот немножко осталось. Знаете, такая немецкая фирма какая-то выпускает. И он мне с бадьи, там бадья такая у него небольшая, и он мне начерпал этой штуки. У нее что свойство, она при нагревании не стекает, она остается все равно такой же густой и работает до температуры, там, по-моему, 350 градусов. Но я думаю, этого достаточно для колодок. Потом она, если сильно ее нагреть, то да, она, конечно, становится жиже. Ну, для такая вот она стоит. Ну, решил сразу барабан почистить. Ну, это я чисто просто повыпендриваться, конечно, что у меня шуруповерт такой классный. Я давно мечтал, и вот по случаю тоже заработал и купил себе Makito на 48 вольт. Этот какого аккумулятор. Ну, понятно, что там не 48. Хорошо, если там 24 есть. Ну, и то хорошо. Целый день работаю, отлично. Ну вот. Угу. Вот колпачок сейчас почищу. Подшипничка. Все у меня хорошо. Так, вот теперь я взял в руки саму подвижную часть суппорта. И буду сейчас вам что-то показывать. Я уже не помню, я вчера или позавчера снимал. Я не помню последовательность, что я делал. Но вот сейчас, кажется, будем соображать. Сейчас я его чищу. Он у меня немножко в тормозухе. Я прокачивал тормоза как-то пару недель назад. Чуть теплее стало. Я решил, надо прокачать тормоза, чтобы хорошо работало и сцепление, и тормоза, чтобы без всяких... Ага, вот она. Для суппортов смазочка тоже как-то я брал. Это она давно-давно у меня лежит. Она такая белая, как зубная паста. У нее консистенция. И вот направляющие пальцы вот в эти места, в резиночке. Защитные чехлы, как защитные чехлы, там резиночки, короче, их называют. Так, вот, а вот с правой стороны, вот здесь у меня, смотрите, я отрезал. Если вы знаете конструкцию, она же должна быть там, ну, как бы завальцована. Она должна быть длиннее, вот это место, часть, чтобы палец нижний туда залазил. Но мне пришлось его отрезать, потому что палец до того так заржавел, что я даже не мог отогнуть вот этот подвижную скобу. Представьте, не мог даже колодки поменять, когда купил машину. Пришлось его отрезать. И вот тот направляющий палец, который нижний, вот тот черный слева, он у меня самодельный. Там 12-й пруток, ровненький я нашел. Нарезал резьбу. Правда, другая резьба, там 1,5, по-моему, там была резьба, а я 1,75 туда нарезал. Ну, какая разница. Главное, что ровно все зашло. Угу. Что я сейчас сделаю? Да, я пружину ручника сейчас очищаю. Но уже сразу, чтобы все было чисто, чтобы все работало. Я использую 3 вида очистителя. То есть первый очиститель это Carb Cleaner. Он супер вообще очищает и главное быстро испаряется. Если надо смазать, ВДшку использую. Если надо, чтобы смазка подольше оставалась, я использую силикон. Сейчас я его тоже покажу. Но здесь, наверное, силикон не стоит, наверное, использовать так часто, потому что здесь пылище, а силикон не любит пыль, притягивает. Вот я сейчас пыльничек снимаю, смотрите, да, он так до того сильно разбух, по-моему, даже в 2 раза он разбух по сравнению с новым. И давно я не менял. Одно время не мог найти, а потом плюнул, думаю, да и ладно, буду так 2 раза в год делать профилактику. То работа, то здоровья нету. Вот я его протираю. Одно время литол туда намазывал, думал, будет хорошо, он будет смягчать, там смазывать. А фиг там, литол, он наоборот набирает тоже пыль на себя. И еще хуже становится. Уж лучше пусть вот смазочка там работает. Вот такая тонким слоем ВДшка.
И этот пыльник, он чистый, и туда ничего лишнего не проникает. Но все колеса, главное, нормальные. Никто ни одно колесо не скрипело. А это прям, не знаю, как его описать. Он такой, не хруст, а прям скрежет, наверное, такой был. Даже все водители обращают внимание. Что у тебя скрежещет, что-то застряло или попало что-то. Угу. Да, и вот я сейчас проверяю сам поршенек, чтобы он тоже был не заклинивший. Потому что он работает по принципу закрутить, открутить. Он вот так вот, как бы, он туда-сюда ходит. Ну и еще и он работает как закрутить, открутить. У него резьба там на штоке. Если сильный большой люфт, то поршень надо крутить против часовой стрелки. Он тогда выкручивается, прижимается к колодкам. Если закручиваешь, то он большой тебе делает зазор еще больше. Но если менять будем когда-нибудь, то его против часовой крутишь, и он со штока там с резьбы выходит. Ну, уплотнительное колечко там нормально, тормозуха не текла. Я решил так оставить. Сальник поставлю. Сейчас сделаю вид, что я его туда запихиваю. Но я не стал. Пробовал. Там, знаете, в самом суппорте есть канавка, куда вставляется вот этот вот само колечко. Не мог я туда засунуть, потому что там все заржавело и плюм не выходит. Не входит поршень и не работает потом он. Все, на палец одеваем. Сейчас, что я хотел сделать еще. Угу. Вот теперь второй направляющий. Колодки я ставлю, да. Колодки устанавливаем. Я их не стал менять местами, как они, вот я их снял, так и они пусть работают. Вот еще решил намазать. Я как-то у одного блогера видел, он говорит, здесь тоже надо мазать. Он и скрипа у него не будет. И с другой стороны, не знаю, говорят, что типа вот если всю колодку вот этим намазать, и как бы она сильно не передает тепло, или наоборот убирает тепло с тормозного вот этого вот колеса, с тормозного диска, не так нагревается все. Не знаю, это какой слой надо нанести, чтобы все, знаете, как термопаста, типа как в ноутбуке. Ну, не знаю. Надо. У меня вот осталось как раз на один суппорт. Я думаю, что жалеть. Вот направляющий палец сейчас я намажу. И у меня как раз, по-моему, и кончится все. Эта паста кончится. Ну, конечно, я здесь одной рукой не смог одеть. Потому что немножко нужно колодки поджимать и одевать вот этот сам подвижную скобу. Сейчас я так. Да, поправить надо все пыльнички. И сейчас я пальчик одеваю. И он туда спокойно заходит. Мне нравится вот его консистенция вот этой вот белой смазочки. Она и не как жир, и не как паста полировочная. Полировочная паста, знаете, она как будто с песочком. А жир, он такой жирный, а это что-то между этим. Даже как приятно в руках его ты делаешь. Прям так на пальцах. Здорово. Тоже молодцы, да? Позаботились, чтобы и ребятам на СТО было приятно работать. Вот проверяю сейчас, ничего же не закушено, все отлично. Решил сразу, думаю, надо и трос ручника почистить. Вот он, интересно, у меня вот он стоит еще родной. Написано там то ли Германия, то ли Япония. Это как-то один раз лазил. И вот пыльник вот этот, который держит, закрывает сам тросик, он еще целый, вообще ни одной коцки нету. А левый я уже сколько, 2 раза менял. Ищу болт, потерял, который держит скобу ручника. Вот, нашел. Вот я его силиконом сейчас обрабатываю. И он закручивается хорошо. И выкручивается прекрасно.
Да, смотрю на видео 20-25 минут. Кошмар. Вчера попытался записать это же видео, сократил его до 20 минут. И что-то у меня не пошло. Сегодня, думаю, оставлю как есть. Ну, если надо, перемотайте. На 1.25, 1.75 поставьте. Можете на 2, на двойку ускорить. Будет и мой голос прикольный, и быстрее будет все. Видео закончится. Но я надеюсь, что скрипа больше не будет. И сразу заодно и профилактика суппортов. Я посмотрел, в каком они состоянии. Вот эти вот у меня колодочки. Все направляющие пальцы. Все смазал. Посмотрел, нет ли люфта, нету ли... Сейчас я проверю, как работает ручник. Вот обратите внимание, с левой стороны. Оп, зажал. Сейчас попробую. Все, супер. Отлично. Сейчас ручник отпущу, и он обратно вернется. Опа, все. Буквально там на 5 щелчков я, ну сколько смог левой рукой подтянуть. Вот с левой рукой с пассажирского сиденья сильно ли подтянете? Неудобно так. Ну я, сколько? Ну 5, 4-5 было щелчков, и колесо держит. Это хорошо. Все. Очищаем. Маечкой старой своей. Все. Очищаем. Сейчас. Ага. Вот продольную балочку, вот эту я хочу. Не продольную, поперечную. Не знаю, как она называется. Вылетела из головы. Стойку стабилизатора, через который проходит. Я пошел за фомкой. Сейчас, думаю, проверю вот эти солдатики. Не болтаются ли они, как они закручены. Ну, они, в принципе, на них нету нагрузки. Обычно передние колеса в яму попадают. Там же вес двигателя, а здесь ничего, по сути, нету. Угу. Все отлично. Так.